Уся мі. у кожній євангельській події, окрім зовнішнього опису, є заповітний глибокий сенс, так і у свято, стрітення Господнього, яке ми згадуємо кожен рік, є великий сенс. Це зустріч людства із Господом, яке прагне порятунку. Стрітення означає зустріч. У сороковий день після народження Богонемовля Христос був принесений його прочистою матір'ю до Єрусалимського храму, де його зустрів праведний Симеон. Церква з першого кого християнства почала празднувати цей праздник. Підтвердження тому являється проповіді одні з великих угодників Божих архієрів, які прославлений в ліки святих, Это Григорий Низкий, Григорий Баслов, Иоанн Златовус, которые жили в 380-х, 400-х годах. Мефодий Патарский написал проповедь о встретении Господни в 321 году. Из -за этого мы видим, как давно люди почитали этот святой праздник. Для нас он особенный, потому что далекие времена, времена Спасителя, Божья Матерь берет на руки своего Бога-Младенца Христа, и несет в храм, чтобы исполнить Моисею закон, который говорил о том, что каждый первенец был посвящен Господу Богу. И мы видим, что она идет в храм, несет двух голубей выкуп. Это закон Моисеева. Если богатые люди, они позволяли себе больший выкуп, а так как бедная была семья, было достаточно двух голубей. И Матерь Божия приносит Богомладенца Христа в храм, чтобы поставить ее перед Господом Богом и совершил совряд. В это время выходит навстречу праведный Симеон. Очень престарелый, старый, потому что на тот момент человеку было 360 лет. Вот удивительно, он не мог умереть. И он все время ждал, что придет обетованный Мессия, Спаситель, которого он обязательно увидит. И так совершилось. Мы видим также, что пророчица Анна, которая была при храме, она начала восхвалять Господа и говорить людям окружающим, что пришел Мессия долгожданный, который весь еврейский народ ждал с нетерпением. Не все праведники удостоились этого увидеть и тем паче прикоснуться к телу Бога Младенца Христа. Множество праведных мужей было в ветхозаветные времена, но достоился лишь один – взять на руки Бога Младенца Христа, потому и Симеон начал церковью называться Богоприимец. То была зустріч не випадкова. Праведний Симеон і Анна Пророчиця все своє довге життя жили в благочесті, в молитві, в духовній чистоті і в добрих справах. Стан їх душі був таким, що дозволяв їм зустрітися із Христом і з його причистою матір'ю. Нам дивно чути, хоча це зовсім не випадково, що зустрічають Бога неофіційні духовні вожді богообраного народу, не священники і не книжники, але дізнаються про нього прості, бідні люди. Для нас людей, живущих в нашем время, нелегкое время. Наверное, не совсем понятно, как можно при храме жить. Вот пророчица прожила возле храма, прожив с мужем всего лишь 7 лет, а умерла 84 года. Это добыча и переняла церковь новозаветная. Мы знаем, что у нас есть множество монастырей. Женщины, мужчины служат Богу, служат в молитве, за весь мир, за весь род человеческий, прося у Бога милости. Ничего в жизни просто так не бывает. Иногда мы падаем, но Господь всегда назвучит, учит, что мы нашли в себе силы подняться, прийти в храм, помолиться Богу, принести Богу благодарение, как некогда принесла благодарение в храм Божья Матери, неся на руках своего младенца Христа. Царь Птоломей Второй египетский в свое время хотел пополнить Александрийскую библиотеку и собрал ученых-мужей в числе 72. И он захотел, Ветхий Завет, чтобы ему переписали на доступный ему язык. И этот Симеон был в числе этих 72 ученых-мужей. Случилось так, что он увидел слова, которые ему были непонятны, он хотел изменить, потому что Писание было написано все дева в очреве примет и родит сына. Так он вот, ну, усомнился, как девушка, дева может родить сына. Такого не бывает. И он хотел изменить, но явился ангел Господень, удержал его руку и сказал ему, что ты не увидишь смерти, пока сам не убедишься в этом. Вот представьте себе, этот человек прожил сколько лет и увидел обетованного Мессия, какая была его радость. Он взял Бога Младенца Христа и сказал для нас удивительные слова, которые мы используем в вечернее богослужение. «Сегодня отпускаешь ты меня, Владыка, по слову твоему с миром, потому что видели мои очи спасения, которые ты приготовил для всех людей». В Євангелії, що описує подію стрітення, багаторазово йдеться про те, що, будучи сином Божим, Христос слідував людським законам. У цьому глибина та істинність його втілення. Він не вимагає для себе ніяких переваг, Ніщо не відрізняє його від звичайних людей. Він насправді приймає і працю, і скорботу нашого людського існування. Ця важлива історична подія показує нам, з якою смиренністю і любов'ю зустрічає Христос всіх, хто приходить до нього. нас не хватает любви, не хватает сострадания в этом мире, не хватает человеческого участия в друг в друге. Но посмотрите, как жили праведники, и вам все станет ясно. Пусть Господь дарует всем крепости, здоровья, благополучия, долгих лет жизни. Вот, может, не такой, как прожил старый Семен, это для нас уж слишком. Но ну, вот, пусть Господь всех держит в этом мире, вот. И самое главное, чтобы мы и шли праведным путем. Неважно, какая твоя жизнь была вчера, позавчера, полгода назад, или 10 лет, или 20. Главное переступить и начать жить честно и праведно перед Господом Богом. Чего я всем и желаю.